Если вы плавали в воде, прыгали в бассейн, прыгали в водопад, и потом у вас дискомфорт в ухе, первая причина, которая может быть, это вода осталась около барабанной перепонки. И барабанная перепонка очень чувствительный орган, это может доставлять дискомфорт. Что нужно сделать? Оттянуть ухо к низу и к сзади и попробовать просушить феном. Только, естественно, дальше держать фен, и температура должна быть минимальной. У вас не надо кипятить воду в ухе. Это, скорее всего, вам поможет. Если вам это не помогло, сохраняется боль в ухе, идите к оториноларингологу.